Вот, ребята, здравствуйте. Наконец-то показываю свой камин, который начинал, вот, уже его под потолок сегодня подвожу. Вот, сейчас установил сэндвич. Сейчас это все дело заложится. Вчера приезжали, вырезали дырку в плите. Вот такой вот каминчик. Где-то 2,80. Ну еще есть нюансы, которые подделывать будем. Колосник вырезать. Кирпичики где-то доставлять. Вот. В общем, такой вот каминчик получается красивый. Так что оставайтесь с нами. Будем строить дальше.